Новая газовая плита с баллоном. Ну, сейчас в баллоне газа 1 килограмм. Значит, баллон годен до 25-го года. А как же показать, что горит? А вот какую-нибудь пластмассу. Надо уже она не покажется. Вот горит. И на природе, пожалуйста, приехали эти чиновники штрафовать. А у вас газовая печка. Пожалуйста. Значит, до 25-го года баллон годный, заправляете, он сам 3 килограмма, 3 700 весит, а можно залить до 6 килограмм. И потом открываешь вот этот фитиль закрываешь, вот это вот закрываешь, и все. Вот, сложил в печку, все.